Друзья, приветствую вас. Дневной обзор. Написали мне страшную вещь, то, что я не рассказал про рубль-доллар с утра. Сейчас исправляюсь, буду рассказывать. Итак, то, что касается сегодняшней статистики. Сегодня вышла статистика по Китаю, PMI производственного сектора, не очень хорошая. Больше всего напрягает ряд моментов, которые связаны, во-первых, с тем, что предварительные данные оказались выше, чем то, что по факту. Прогноз оказался выше, чем то, что по факту. И то, что было месяцем ранее, оно меньше, чем то, что сейчас. Ну, в случае с Китаем это не очень хороший момент, потому что это же мировая фабрика и центр восстановления мировой экономики, ну не считая Соединенных Штатов. Поэтому такие данные это не очень хорошо. Китайский фондовый рынок при этом позитивно закрывает день и неделю, но вот эта ситуация, она несколько настораживает. Далее, то, что касается России, по России вышел тоже не очень хороший PMI, причем прогноза здесь не было, и PMI, который вышел по производству, он хоть и больше 50%, но меньше предыдущего. С учетом того, что нефть растет, это говорит о том, что экономика стагнирует. И вот эта ситуация, она очень-очень сильно настораживает. То есть, если с Китаем там, скажем так, более или менее эта ситуация объяснима, она связана, ну, с моей точки зрения, это внутренние проблемы, которые есть у Китая в экономике, и то, что восстановление мировой экономики, оно на текущий момент из-за локдаунов немножко, ну, есть риск, что притормозится. Но Россия, она должна здесь расти, потому что нефть растет, и то, что вот этого роста не происходит, это достаточно настораживающий фактор. Далее, сегодня день PMI, вышел PMI по Германии, аж на 10% рост, то есть как прогнозировали, так и выросли, это несмотря на все локдауны и все риски. То есть Германия как локомотив несется в светлое будущее и тянет за собой Европу, у которой тоже PMI производственный вышел хороший, даже очень хороший, более чем прогнозировалось, ну чуть похуже, чем у Германии, но на то Германия лидер. Вот. И смотрите, какая странная закономерность. Европа и Германия очень сильно восстановились здесь, а Россия стагнирует. Ну, Китай, понятно, там действительно как бы ситуация очень непростая, очень непростая у Китая ситуация, много внутренних проблем, которые пока особо не видны, скажем так. Но Россия должна была тоже расти. То есть то, что Россия не растет, это говорит о том, что что-то явно не так. Так, друзья, давайте перейдем к рубль-доллар, часовой таймфрейм. Ну, мы сейчас де-факто находимся в такой расширенной проторговке 75, 54, 76,2. Вот сейчас, если будет пробой 75, 97, 76 вот этого значения, то мы отсюда улетаем тестировать 76,2, 76,25. Если сейчас вот этого пробоя вдруг не будет, то мы отсюда пикируем, и цель движения будет 75,61. Сейчас, я думаю, больше факторов того, чтобы вот это движение на 76,2 оно произошло. Ну, на 76 для начала. Далее евро-доллар, 4-часовой таймфрейм. Здесь, с учетом того позитива, который вышел по Германии и по Европе, я думаю, будет, ну, по крайней мере, попытка потестить и пробить 1,1760. Вот. Это движение не произойдет, если сейчас происходит откат и пробитие 17.15, 1,1715. В этой ситуации либо пойдет тестирование 1,17, либо увязнет и будет здесь торговаться на протяжении какого-то времени. Но я думаю, сейчас назрело попытаться потестить вот это значение. Друзья, далее евро-рубль, часовой таймфрейм. Здесь у нас идет движение, цель по евро 89,5, потом 89,75. Если сейчас будет это движение свернуто и пойдет пробитие 88,92, 88,9, то в этой ситуации мы уйдем укрепляться по рублю на 88,7. Я думаю, более вероятно все-таки движение сейчас наверх в паре евро-рубль. Далее фьючерс на индекс РТС, июньский. Здесь у нас коррекционный откат. Цель этого отката движение на 145 тысяч, вот сюда вот. Этот откат сейчас не произойдет, если будет задерка и пробитие 147 тысяч.
Если такое происходит, у нас отсюда цель движения на сегодня будет в район 149 500. Пока как бы мне видится более вероятен сейчас коррекционный откат на 145. Если здесь будет пробитие, то следующая цель это 143. Вот, я думаю, все-таки сейчас будет откат, потом консолидация и до конца дня будет боковик. Потом, вероятно, будет движение вниз. Далее Сбербанк, давайте посмотрим, что тут у нас происходит. 15-минутный таймфрейм. Ну, смотрите, вот здесь на самом деле был отбой и развивалось движение, цель которого сходить на 291. Сейчас это движение его прекратили. Если не будет в ближайший час, 2-3 повторного задерга и пробоя 292,5, то у нас сейчас состоится движение, цель которого 294,5, вот сюда, вот к этому значению. Но я думаю, сегодня мы вот сейчас сюда или может быть сюда сходим, потом ближе к концу дня, я думаю, высока вероятность того, что будет движение, цель которого закрыть гэп на 291, вот сюда вот. Так, друзья, далее Газпром. Ну, смотрите, вот я ставлю 15-минутку. 15-минутка здесь такова, что пошла разворотная формация, и отсюда идет движение, цель которого 227. Вот это движение, оно будет сломано, если не произойдет пробой значения 229,5. 229,5 ранее выступала некой магической цифрой, которая, если сейчас удержится, отсюда будет отбой и попытка повторного движения на 232. Если пробиваем, высока вероятность того, что сегодня в конце дня будет закрыт этот гэп. Так, друзья, далее Лукойл. По Лукойлу идет движение, цель этого движения 6100. Если это движение не остановится и будет пробитие 6080, 6050, то в этой ситуации Лукойл начнет проседать, цель движения будет 5950, вот сюда вот. Если мы вот здесь задерживаемся, что я думаю наиболее вероятно, по факту проторговки, набора позиций, отсюда либо сегодня, либо завтра возникнет отскок. Цель этого отскока доработать оставшуюся мишень, которая находится на 6200-6250. Вот сюда вот. Так, друзья, далее вопрос, очень много вопросов касательно компании Polymetal. Ну, смотрите, здесь ключевые уровни были пробиты, это недельный таймфрейм. Я бы пока сейчас ее, наверное, все-таки не трогал. Потому что, конечно, с учетом ситуации в золоте, серебре, здесь может произойти коррекционный отскок на 1700. Вот. Но с учетом тех рисков, которые есть, надо, я думаю, хотя бы вторник и среды следующей недели подождать, посмотреть, как будут развиваться события на рынке драгметаллов и вообще на российском фондовом рынке. Потому что если он сейчас здесь не удержится, у него цель движения будет 1250 и возможно даже потом 1000. Переходя на дневной таймфрейм, у него произошел разворот. Но пока как бы однозначно прямо так вот сказать, что мы здесь развернулись и летим в космос, я не могу. Для того, чтобы это произошло, сейчас давайте мы 4-часовик посмотрим. Так, ну 4-часовик более оптимистичный. Здесь фактически произошел разворот. И по 4-часовику цель движения должна составить на 1550 уже в самое ближайшее время. Ну и критерий того, что это движение либо не состоится, либо будет отложено, это коррекционный откат и пробитие 1470. Так, друзья, далее много вопросов по Россетям. Ну смотрите, идет движение, цель которого 1,41. Это если ориентироваться на недельный таймфрейм. Пока здесь устойчивого разворота не произошло по недельному таймфрейму. Но то, что касается дневного таймфрейма, здесь у нас произошел разворот. Этот разворот приведет к движению в ближайшее время на 1,67. Критерий такого движения, если в ближайшее время мы не увидим пробитие 1,48,5-1,48 вот этого диапазона. Если мы его удерживаем, то у нас отсюда намечается движение наверх, цель будет где-то вот здесь. Если здесь все-таки у нас пробой происходит, то значит эта концепция не сработала, и тогда полетят они на 1,41, вот сюда вот. Если ее препарировать,
и переходить на 4-часовой таймфрейм, то здесь получается достаточно интересная картина. Сейчас идет консолидация, верхняя граница 1.54, нижняя 1.4920. Вот. И весьма вероятно, что вот это движение, которое здесь сформировалось, оно приведет к выходу наверх с целью движения на 1,61, исходя из 4-часового таймфрейма. Так, друзья, ну в общем-то все, я исправился, рубль-доллар рассмотрел. Спасибо за внимание, успешных торгов, всего наилучшего.